Как ваши публичные высказывания могли повлиять на деятельность Генеральной прокуратуры? Добрый вечер. Благодарю за возможность высказаться в эфире. И благодарю всех, кто сегодня нас поддерживал и все эти дни, и месяца, и целый год. Я на самом деле благодарен бывшему генеральному прокурору Виктору Шокину, что они в этом наказе на самом деле объединили все те элементы нашей борьбы, и ментальных, и моральных различий между нами и ими, которые на самом деле и провели эту красную линию еще летом. То есть о чем там говорится? Что мы, я подорвал доверие прокуратуре, я значит, пошел вопреки Конституции и закону в Украине и нарушил прокурорскую этику. Да, я нарушил прокурорскую этику, но по ихнему пониманию прокурорская этика диаметрально отличается от нашего понимания прокурорской этики. Я считаю, что прокурорская этика в Украине – это соблюдение законов, это борьба против коррупции, и это конституционный принцип служить народу, что говорится реально в этом законе. Этим как раз мы и занимались. Занимались неплохо. То есть хотелось бы, чтобы тех резонансных коррупционных дел против бриллиантовых прокуроров у нас было побольше, если бы нас не парализовали бы. Но, к сожалению… Противостояние дошло до того, что вот кульминация был сегодняшний наказ. Да, ихняя этика коррупции, ихняя этика кумовства, ихняя этика э, защиты своих бриллиантовых прокуроров, ихняя этика включает в себя также атаку и шантаж тех порядочных работников, которые обычно выступают против таких бриллиантовых прокуроров. Эту этику я всегда буду нарушать, потому что эта этика противоречит моей морали. Из-за этой этики меня сюда и пригласили в свое время. И когда я встречался с Петром Алексеевичем год назад и презентовали наше видение, он как раз мне тогда дал направление как раз ломать ту злочинную прокурорскую этику, которая до сих пор существует в прокуратуре Украины. Но что происходит? Происходит обычный реванш. Представителей так называемой правильной прокурорской этики сейчас увольняют нас. То есть это я только себя не считаю, потому что под ударом стоит вся команда, под ударом стоит не только наши ребята, но под ударом стоит каждый следователь, каждый прокурор, каждый судья, который в дальнейшем возьмется за аналогичное или менее, или более важное дело, как по бриллиантовым прокурорам. У них не будет мотивации. У них будет страх, что с ними система расправится так же, как и расправляется с нашими ребятами, из нашей командой. Да, я нарушил эту неправильную коррупционную и мафиозную этику, я в этом признаюсь. Второе обвинение, которое было я, извините, в вашу Я извиняюсь, я добавлю еще. Да. О каком доверии к прокуратуре они разговаривают? Они не оглядываются на улице, они не ходят и не ездят на метро, они не общаются с таксистами, они не ходят на, на рынке обычно, или с родственниками хотя бы, да? А, пускай спросит. до какого состояния они довели сегодня доверие прокуратуры? Которая сегодня буквально, первый инстинкт, который сегодня при, приходит в голову обычному украинцу, это разнести прокуратуру на части, и создать какие-то альтернативные органы, которые могут быть намного эффективнее, чем сегодняшняя прокуратура. Рейтинг доверия ведомства, когда ниже 10%, 7, 5, 4%, это уже катастрофа. О каком доверии они разговаривают? вообще-то?